Вы знаете, я порой очень сильно удивляюсь, насколько в Украинской Православной Церкви талантливые люди. В городе Измаиле, по благословению митрополита Агафангела, владыка архиепископа Болградской серии, Провел рождественский праздник, хоровые коллективы, э, вкусняшки, э, выступления и вообще зебраня православных людей настолько было на высоком уровне, что я очень вас прошу, посмотрите этот видеоролик до конца, оставьте свои комментарии обязательно, пожелания, свою думку высловить. Хочется только поклониться Владыке Серии и всем священникам, которые принимали в этом участие и людям, которые пришли на этот праздник. Господи, Христе, Боже,

Таким образом, он не возмущался этой самой человеческой падшей природы, желая от всего сердца самого главного – выйти отсюда, исполненные духовных порывов и восторгов наших сердец. Всех с праздником Рождества Христова! Thank you Прецечный Бог рождается, Прородно наслывается. Прецечный Бог рождается, Мария Бога родила. день я имею великую честь по прославлению Владыки Великого Агафангела вручить архипастерскую грамоту, которая выдана Банковой Марине Николаевне православельной, Владимиром православной, православной церкви, почетным гражданин города Одессы Одесской области и города Измаила. Аксиос! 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 Чи тобі, Господа, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий, народися, та все